Следующая остановка 24 микрорайон. Остановка 24 микрорайон. Автобус следует по маршруту номер 19. Следующая остановка 25 микрорайон. Остановка 25 микрорайон. Автобус следует по маршруту номер 19. Следующая остановка улица Югорская. Уважаемые пассажиры, ожидая автобус, не выходите на край проезжей части дороги.
номер 19. Следующая остановка проспект Комсомольский. Остановка проспект Комсомольский. Автобус следует по маршруту номер 19. Следующая остановка магазин Москва. Уважаемые пассажиры, сохраняйте билеты до конца поездки. Контрольный билет действителен только на одну поездку в одном направлении. По прибытии на конечную остановку маршрута пассажир обязан освободить салон автобуса. Остановка магазин Москва.